бела ура. Никогда с таким ты совершенством не играла, как роль свою ты верно поняла. Как развела ее, с какой силой, с каким искусством. Да, не удавалось сегодня каждое движение слова. Вольно предавалась вдохновенью, слова лились, как будто их рождала не память рабская, но сердце. Правда, да и теперь глаза твои блестят, и щеки разгорелись. Не проходит в тебе восторг, Лаура, не давай остыть ему бесплодно. Спой, Лаура, спой что-нибудь. Подайте мне гитару. Дон Карлос, не сердись.
она забыла. Что? Что ж он на поединке честно убил его родного брата? Совсем уж не сердита, Лаура, спой еще. Да, на прощание пора плащом.
Woo!
paura. Ja, Don Carlos. Вот нечаянная встреча. Я завтра весь твоим услугам. Нет, теперь, Дон сейчас. Дон Карлос, перестаньте. Вы не на улице. Вы у меня. Что? Вставай, Лаура, кончено. Что там? Убит. Прекрасно в комнате моей. Что делать мне теперь? По весу, дьявол, куда я выброшу его? Быть может, он жив еще. Да, жив. Гляди, проклятый, ты прямо в сердце, ну, небось, не мимо. И кровь не идет из треугольной ранки, а уж не дышит. Каково? Что делать? Он сам того хотел. Он досадно право, вечные проказы. И тот тихонько, я ведь не прощен. И вспомнил тотчас о своей Лауре. Что хорошо, то хорошо. Да полно не верю я. Ты мимо шел случайно и дом увидел. Нет, моя Лаура, спроси у Лепарелла, я стою за городом, проклятой Венте. Я Лауры пришел искать в Мадриде. Друг ты мой, постой при мертвом. Что нам делать с ним? Оставь его перед рассветом. Рано я вынесу его под епанчою и положу на перекрестке. Только смотри, чтоб не увидели тебя. Как хорошо ты сделал, что явился одной минутой позже. У меня друзья твои здесь ужинали, только что вышли вон, когда б ты их застал. Лаура, и давно его ты любишь? Кого ты бредишь? Нет, а сколько, расскажи,
ты мне успела изменить в моем отсутствии. Но ты повеса. Скажи. Нет, после переговорим.